Маслов Виталий Семенович, Мурманск. Сыну, вчера на рассвете медведище белый сердито притоптал к парадному трапу. Голодный, злой, недовольно глядел он, как папа по трапу на палубу драпал, на борт корабельный, внушительный очень. Матрос удивительно добрый у трапа попробовал Мишке лепешки кусочек. Попробовал Мишка рыбешки кусочек и кушать не стал. Ни матроса, ни папу. Он хитрый. Он понял, где почуют лучше, и сразу туда, где кидают конфеты. Сердито плевался дюшесом пахучим и прямо в бумажках проглатывал лето. Когда же толпа зашумела на баке и стала метаться, кто с Федом, кто с Зорким, медведь испугался. И черные пятки мелькали, огромные, как сковородки. Послушай, сынок, когда с бабиной сказкой невидимый вечер неслышно подъедет, не бойся и спи, и спокойно, и сладко. Не каждый же день, чтоб у трапа медведи. Сопляк в отцовском шлемофоне, там, где над кручей снег повис, долбит навес, пока уронит и вместе с ним сорвется вниз. Кто струсит, грош ему цена, и вот он рухнул с глыбой снежной, и извлекают пацана. И снег сбивают с пацана мальчишки в зависти мятежной. Он старший, год до 10, и кажется мальчишкам младшим, что к звездам над оврагом нашим никто иной, а он взлетит, и пуговиц не жаль отпавших. Больших бы вам удач, ребята! Пусть сбудется ваш звонкий сон, и ты, протертый шлемофон, носил на зависть всем когда-то. Бабушкина песня. На окне проталинка спятачок, и прильнул к ней маленький мужичок. А лунная и звездная, дороженька морозная, убегает улицей туда, где море курится. В двух шагах у краешка от воды, словно снег на варежке, тает дым. А лунная дороженька над ним бежит прямешенько, чтоб в светлом зыбком мареве пропасть далеко за морем. Ты о чем вздохнул, мой внук, папин сын? Что ты там увидел вдруг? Сны, не сны, как вьюга утром хлопала, как месяц ночью по полу, видятся ли хлесткие в морях пути отцовские? Вот не так ли, чуть звеня, в 10 лет деда здесь же с места снял лунный след. Умчит он, без сомнения, и внученька Евгения, но только, внучек, не забудь, не позабудь обратный путь. На окне проталинка спятачок.
и прильнул к ней маленький мужичок, а лунная и звездная дороженька морозная убегает улицей туда, где море курится.